Полюби себя, это не значит. Ой, какая классная, какая офигенная. Ну и что же я вешу 100 килограмм? Зато я себя люблю. Ой, я такая глупая, я ничего не понимаю, не читаю книжек, но я все равно себя люблю. Я должна быть на позитиве, должна быть счастлива. Везде написано, что надо быть позитивным человеком, надо загадывать все позитивно, и оно все сбудется. Вот эту чушь собачью я из головы все выбросила и поняла. Любить себя – это вкалывать. Вкалывать ради того, чтобы ты была идеальна по отношению к самой себе. Не для других людей, а чтобы ты действительно потом посмотрела и сказала на свою жизнь. Ну класс вообще, ну офигенная баба-то, офигенная.